полоса везенья у меня. Видела закат такого дня, а потом рождение луны. И стояла ночью у сосны, наслаждаясь тишиной лесной, и сияли звезды надо мной. Отправляясь в этот дивный путь, чувствовала себя цветком или легкокрылым мотыльком, и казалось, все мне по плечу. Захочу, как птица полечу, или засияю, как звезда, или здесь останусь навсегда. Но не в силах я себе помочь, только до рассвета длится ночь, и летаю я лишь только в снах, остальное время все в делах. Но такие ночи вот в тиши, тем, наверное, и хороши, что они как вскрик, как всплеск души. Наслаждайся ими и дыши. Пусть они нечасты, не беда, лишь бы эти чувства навсегда. Лишь бы сохранить любовь к добру, радоваться солнцу поутру. Сердцу не позволить зачерстветь, на людей не свысока смотреть и не по течению в жизни плыть, и всегда самим собою быть. Thank you.